Здравствуйте, дорогие друзья! Сегодня хочу поговорить с вами о том, что знакомо каждому из нас, особенно в холодное время года, когда сквозняки, влажный воздух и перепады температур подстерегают нас на каждом шагу. Секреты здоровья. Мы будем говорить о слизи в горле, о кашле, который не дает покоя, и о насморке, от которого текут слезы и тяжело дышать. И особенно важно знать, как быстро и безопасно избавиться от этих неприятных симптомов людям старше 50 лет. Ведь с возрастом наши слизистые становятся более уязвимыми, иммунитет уже не так быстро реагирует, а хронические заболевания могут усложнять течение даже простых респираторных инфекций. Академик Николай Амосов говорил: болезнь – это разговор организма с человеком. И если услышать этот разговор вовремя, можно избежать беды. И это правда, ведь слизь в горле, кашель и насморк – это не просто неприятные симптомы, это крик организма о помощи, это сигнал, что в нем началась борьба с инфекцией или воспалением. И если мы поможем телу мягко, правильно и своевременно, болезнь не затянется, и мы снова почувствуем себя здоровыми и энергичными. Доктор медицинских наук, профессор Юрий Бражников, подчеркивает, что накопление слизи в горле – это защитный механизм. Наш организм пытается очиститься от микробов, вирусов, аллергенов или раздражающих веществ. Но когда слизи становится слишком много, она начинает мешать дышать, вызывать кашель, неприятное першение, а иногда и боли в горле. Я слышу от людей такие слова: «Доктор, я задыхаюсь от слизи. Ночью просыпаюсь, потому что горло забито, невозможно ни глотать, ни дышать спокойно». Или «насморк не проходит неделю, нос заложен, а слизь стекает в горло и вызывает кашель». Особенно тяжело это переносится людьми в возрасте, ведь у них чаще развивается хронический фарингит, ларингит или бронхит, которые могут осложниться даже пневмонией. Академик Александр Вейн говорил: все, что раздражает слизистые, вредит всему организму, и если не лечить своевременно слизь в горле, она может стать началом большого заболевания. Причин слизи в горле может быть много: простуда, вирусная инфекция, аллергия, хронический ринит, бронхит, воспаление пазух носа. Иногда даже сухой воздух в квартире или курение становятся виновниками этой проблемы. А ведь слизь, стекающая по задней стенке горла, не только вызывает кашель, но и может стать источником постоянной инфекции. Но, дорогие друзья, хочу особенно остановиться на летних простудах. Ведь многие уверены, что летом простудиться невозможно. Солнце, жара, фрукты. Разве можно заболеть в такую гамми-пору? И именно в этом главная коварность летней простуды. Академик Николай Амосов говорил: организм не знает календаря, для него зима или лето неважно, если он переохладился. Доктор медицинских наук, профессор Юрий Бражников подчеркивает, что летние простуды нередко бывают даже опаснее зимних, ведь человек не ждет болезни, а значит начинает лечиться поздно. Особенно часто простуды летом случаются из-за кондиционеров в машине или в помещении. Я слышу от людей такие слова: сел в машину, включил кондиционер на полную мощность, и через день горло саднит, нос не дышит, голова раскалывается. Или на работе кондиционер дует прямо в спину, вышла на улицу жара, а через день уже кашель. Академик Александр Вейн говорил: холодный воздух – враг слизистых. Он сушит их, ослабляет защиту, открывает ворота вирусам и бактериям. Официальная медицина предупреждает: при пользовании кондиционером нельзя направлять поток воздуха прямо на лицо или тело. Температура в помещении должна быть лишь на несколько градусов ниже температуры улицы. Идеальная разница не более 5-6 градусов. Особенно это важно для людей старше 50 лет, у которых сосуды становятся более чувствительными, а иммунитет слабее реагирует на перепады температуры. Доктор Алексей Тихонов подчеркивает, что одной из главных причин летних простуд является резкий перепад температур. Человек выходит из душного помещения на улицу, где жара, или наоборот, заходит в холодный магазин или офис после зноя. Организм теряет способность быстро адаптироваться, и вирусы легко проникают в ослабленный организм. Академик Амосов говорил:
Лучше слегка вспотеть, чем сидеть на сквозняке. Организм не прощает холода летом. Если простуда все же настигла летом, врачи советуют не запускать болезнь. Ведь в жару мы часто пьем холодные напитки, едим мороженое, забываем о теплом питье, а слизистым нужно тепло и увлажнение. Теплые травяные чаи, обильное питье, покой и избегание кондиционеров помогут быстрее справиться с болезнью. Доктор Майкл Грегер напоминает, что даже летом организм нуждается в защите. Он говорит, сухие слизистые – это ворота для вирусов. Даже в летнюю жару важно увлажнять воздух и пить достаточно жидкости. И еще один важный совет от профессора Бражникова. Если при летней простуде сохраняется высокая температура, боль в горле усиливается, появляются боли в груди или одышка, нужно обязательно обратиться к врачу. Летняя простуда может быть коварной и быстро переходить в бронхит или даже пневмонию. Дорогие друзья, не забывайте, лето – это не броня от простуды. Кондиционеры, холодные напитки и сквозняки могут стать причинами болезни даже в самый солнечный день. Академик Наталья Бехтерева говорила, организм всегда подает сигналы. Надо только их слышать и вовремя помогать себе. Берегите себя. Будьте внимательны к своему здоровью в любое время года. И тогда ни зима, ни лето не застанут вас врасплох. Но есть хорошая новость. И народная медицина, и врачи знают множество способов, как мягко и эффективно помочь организму избавиться от слизи, кашля и насморка. Академик Амосов говорил, все лучшее для здоровья растет у нас под ногами. И действительно, в природе заложено столько силы и исцеления, что порой даже врачи удивляются, насколько быстро народные средства помогают снять воспаление и облегчить дыхание. Доктор Бражников вспоминал случай мужчины 68 лет, который мучился вязкой слизью в горле, постоянным кашлем и заложенным носом. Врач посоветовал ему пить больше теплой жидкости, делать ингаляции с ромашкой и эвкалиптом, полоскать горло настоем шалфея. Через 2 недели мужчина пришел к доктору и сказал: «Я снова дышу полной грудью и забыл, что такое постоянный кашель». Женщина 59 лет рассказывала врачу, что каждое утро начинала с теплой воды с медом и лимоном. Она говорила: «Мое горло стало чистым, слизь ушла, кашель прекратился, и я снова могу спокойно спать ночью». Но, как подчеркивает официальная медицина, народные методы должны быть разумными. Профессор Бражников объясняет, что если кашель продолжается дольше 3 недель, если появляется гнойная мокрота, высокая температура или сильная боль в груди, нужно обязательно обратиться к врачу. Порой за затянувшимся насморком или слизью в горле скрываются серьезные заболевания, хронический бронхит, пневмония или даже новообразования в дыхательных путях. Западная медицина также активно изучает проблему слизи в горле. Доктор Майкл Грегер говорит, мокрота – это не враг, это щит организма. Но если она становится слишком густой, значит нужно помочь организму увлажнением и правильным питанием. Он подчеркивает, что в рационе человека, особенно в возрасте, должно быть меньше сахара и молочных продуктов, которые у некоторых людей усиливают образование слизи. Зато полезны овощи, фрукты, теплое питье и специи с противовоспалительным действием. Академик Амосов всегда говорил, что движение помогает всему организму, в том числе и бронхам. Даже легкая зарядка утром способствует лучшему отхождению слизи и уменьшает кашель. Многие врачи рекомендуют теплое щелочное питье, например, теплую минеральную воду без газа или просто воду с содой на кончике ножа. Это помогает разжижить густую мокроту, чтобы она легче выходила из бронхов. Народная медицина предлагает множество средств. Настой ромашки снимает воспаление, шалфей обладает противомикробным действием, мята облегчает дыхание и уменьшает першение. Женщина, которая 62 года, рассказывала, что после того, как начала пить чай из чабреца, ее кашель стал гораздо мягче и мокрота начала легче отходить. Доктор Алексей Тихонов добавляет, что при заложенности носа хорошо помогает промывание солевым раствором. Он говорит,
Это простое средство, но оно спасло тысячи пациентов от перехода простого насморка в гайморит. При сильной слизи в горле врачи советуют избегать слишком горячей пищи, острых специй, алкоголя и курения, которые могут раздражать слизистую и усиливать воспаление. Очень важно увлажнять воздух в квартире, особенно в отопительный сезон. Сухой воздух делает слизь более вязкой, и тогда избавиться от нее становится гораздо труднее. Академик Наталья Бехтерева говорила: организм всегда подает сигналы, нужно лишь научиться их слышать. И если человек чувствует, что горло забито слизью, что насморк не проходит, нельзя махать рукой на эти сигналы, нужно действовать. Врачи напоминают, слизь – это защита, но ее избыток – это проблема, которую надо решать мягко, не навредив организму. И если у человека нет противопоказаний, можно использовать народные методы. Но если состояние не улучшается, нужна помощь специалиста. Академик Амосов говорил: народная медицина – великая сила, но если болезнь затягивается, нужно идти к врачу. Профессор Валентин Покровский подчеркивал: любое средство может быть лекарством, но может стать и ядом. Не лечитесь вслепую. Дорогие друзья, слизь в горле, кашель и насморк – это не приговор. Если помочь своему организму правильно, он быстро справится с проблемой. Народная мудрость, советы врачей, правильное питание и забота о себе – вот залог вашего здоровья. Главное – прислушиваться к своему телу, любить себя и вовремя обращаться за помощью, если это нужно. Если видео было вам полезно, ставьте лайк, подписывайтесь на канал «Секреты здоровья» и делитесь этим выпуском с друзьями. Пусть ваше горло будет чистым, дыхание легким, а жизнь долгой и радостной. Секреты здоровья.